Приветик всем, и с вами группа жгучие перцы. Я Марина. И как я вам обещала, то, что я выложу видео э, с Мартини День рождения, ну как бы расскажу о нем. У Мартини есть большая дача, кстати, очень красивая, ну вообще классная. И, ну, у нее там будет проводиться день рождения, у нее там огромный бассейн. И мы задумали танец, кстати, очень классный. Сначала Мартине говорила, что я буду танцевать я, но мы с Ариной, Тией и со мной сказали, ты же все-таки именинница, ну, и мы для тебя выступим. И, может быть, завтра, вообще должны были сегодня, поехать к ней на дачу. И завтра, может быть, мы сделаем танец. Ну, придумаем там, что-то еще сделаем. И, может быть, я возьму свой планшет, и мы снимем... Не, ну я думаю это будет классно вы будете это смотреть я еще пофоткаю как вы знаете что в youtube можно выложить фотографии но их соединять и подставлять музыку ну я выложу если пофоткаю потому что мы там Мартини сказала что вы там будете ну, час повеселимся остальное время мы будем ну, репетироваться репетировать. Хоть и у Мартини 20 августа день рождения. Но мы так думаем, сразу подготовиться классненько. Ну и получается, у нее там есть как будто бы огромный замок. У нее дом, реальный замок. У нее два замка. Огромный бассейн. На первом этаже у нее есть баня и маленький бассейн. Ну, охладиться, но постоянно почему-то там э, очень сильно горячо. Мы после маленького бассейна быстро бежим в холодную воду, когда она холодная. Еще у нее есть на второй, ну, второй этаж, там балкон без заборчика. Мы тогда поднимаемся и в бассейн прыгаем. Вы бы видели, это вообще супер. Один раз, ну, когда я ездила на второй раз к Мартине на дачу, ну с Ариной, ну мы ездили туда и получается я даже не дотрагивалась бассейна, переоделась, переоделась и быстро прыгнула со второго этажа. Жесть, как классно было. Вы бы попробовали? Это супер. Мы, может быть, завтра, если будем на даче у Мартине, тогда мы может быть, снимем вам видео, как мы прыгаем и веселимся. <свист> Сейчас уже 22.45, и мне захотелось очень сильно снять видео. Еще бы что бы сказать. Вообще, Жгучие Перцы это самая для меня лучшая группа. Потому что я в ней снимаюсь, и вообще я люблю наших девчонок. Они мои лучшие подруги. Больше всего у меня лучшая подруга. Это это у нас Арина и Мартин. Как вы знаете, в других видео мы рассказывали клички. Ну, если вы не промените, э, Арину мы называем котик, потому что у нее... Котова фамилия, у, у Мартини, мы, э, Мартини мы называем, как бы так выразиться, бухло. А так, кого мы там еще называем? Тию мы называем Чай. Чайок. А дальше я клички не помню. Ну, короче, там что-то есть. Если что, в следующих видео мы будем сниматься, вообще мы будем делать же общие видео, но у нас никак не получается, не слаживается почему-то. Не знаю почему. То я занята, то там Арина занята, то Мартини приехала. Получается, Мартини живет в городе Абухов, она туда переехала и на лето приезжает. А так она живет, ну, как я говорила, на даче. Вот так. Ну... С вами была я, Марина, и это группа Гучи и Перцы. Смотрите нас, ставьте лайки и пишите комментарии. Пока-пока!